Вы посмотрите, это же отбросы общества. Невероятно, каждая следующая хуже предыдущей. Шейна Эртес, Хестер Уллерих изучает историю. От нее несет хот-догами, а шею наверняка повредила дело именитой в боулинг-клубе. Глухая Тейлор Свифт. Тиффани как-то там, как у всех глухих, жуткий запах изо рта. Хищная лесба. Настоящее имя не помню. Она пялилась на мой зад, кроме женских прелестей, никаких интересов. А я и не против. И эти две. Бог знает, о чем они говорят, скучные твари.